Приветствую вас на своем канале. Две посылочки сегодня пришло. Значит, вот этот модуль шел 40 дней. $18 он стоит. Он должен с 12-24 вольт делать 5 вольт. Это или в машину его поставишь, или ну куда захочешь, туда его и поставишь. Можно спокойно ставить блоки питания, чтобы на выходе было ровно 5 вольт. Так. Здесь у нас пупырка. Значит, здесь у нас USB вход. Значит, ну вот этого видео будет еще продолжение, значит, потому что я хочу его поставить и попробовать. Поэтому пока мы откладываем. Вторая посылочка, это 60 дней шла посылочка, очень долго, $1.74. Здесь должен быть ключ. Значит, на рисунке он, конечно, огромный, на самом деле он маленький такой ключик, больше не для винтиков, а для отверток. Если где-то неудобно подкрутить небольшие, там 5-6 миллиметров винтик или отверточку. Я знал, какой выписывал, поэтому для меня он не был уже удивлением, как, например, я ложку выписывал, и вышла маленькая ложечка. Я знал его размер, знал все, что он хлипенький, не очень-то, но где-то может и пригодиться. Значит, здесь у нас трещоточка, переводишь с одной стороны на трещоточки на другую. Здесь у нас шестигранник, специально для, чтобы можно было вставлять сюда под отвертку. Значит, здесь у нас еще вот снимается, и здесь еще четырехгранник. Можно сюда одевать, сейчас меньше. Так, не вижу я, куда он попал, не попал в кадр. Значит, вот этот, конечно, уже не подойдет. Здесь, значит, очень маленькие вот эти вот шестиграннички. В стороночку его, но он просто вместе лежал, я достал и показал, что такой не подойдет. А вот этот вот набор. Вот тут вот есть у меня и квадратики. Вот, можно крутить где-то неудобном месте. И квадратик закрываем. У меня есть отверточки. Биты, так называются их, да? Биты, кажется, они называются. Вот сюда, так. О, здесь не магнит, здесь шарик. Очень плотно заходит. И вот тебе, пожалуйста, отверточка, которую, может быть, где-то неудобно подлезть вот так ровно, отверточкой, ровненькой. А может, где-то надо, где-то с-под низу, и мало места. Так что всегда пригодится. Здесь переходник закручивать, откручивать. Здесь, значит, снимаешь, можно ставить маленькие, значит, шестерочка, не десяточка, шестерочка. Значит, 1/4, кажется, она называется. Вот тебе, пожалуйста, вот такой ключик. Так что это не простая крышечка, это специальная, чтобы закрывать четырехгранник. Что-то я не могу закрыть, где-то какой-то вот так вот. Значит, продолжение вот этой распаковочки будет, и я буду пробовать ставить ее. Дает ли она 5 вольт на выходе при 12 вольтах. И значит, можно ли заряжать в машине, например, аккумуляторы телефонов или от блока питания. Так, ну что, как я обещал, вот эта платочка. Вот, внимательно. Вот такая вот платочка, которая шла вместе с ключом. Вот ключ. Пускай лежит здесь. Он уже проверенный, но просто это одна и та же распаковка. Значит, здесь у нас идет плюс и минус. Вот блок питания, который я сделал с коробочки. Вот вольтметр, который я обещал, что покажу, когда сделаю коробочку. Значит, сзади я сделал включатель и выход.
Вот так вот видно в камеру. Отлично. Значит, сейчас он показывает 11,6 вольта. Трансформатор здесь не очень-то крупный. На полную я его поставил. Пока выключу и подпаяю выводы. Так, паяльник нагретый. Провода облуженные. Так, это у нас плюс. Так, паяльник в стороночку. Канифоль в стороночку. Значит, теперь вот проверяем еще раз. Плюс, минус. Ну и здесь тоже красный плюс. Включаем его. 11,6 вольт. Загорелась синяя лампочка на самом приборе. Синий провод немножечко коротковатый. Так, ну давайте проверим, сколько он дает. Не знаю, даст ли это что-то, потому что там написано плюс, минус. Так, ну вот показывает. Стал показывать. Так. Правильно я хоть показываю? Пять вольт. А при включении нагрузки 4,80. Это у нас сколько? Это у нас 1 ампер. 4. Нет, он вырубается полностью нагрузка. Скорее всего, слабый блок питания. А так вот у него на выходе 5 вольт. Ну давайте попробуем зарядить от него 5 вольт. Ну, ампераж не показан, потому что нету выхода. Давайте попробуем телефон зарядить. Зарядка пошла. Вот. Видно здесь сейчас я мигает. В принципе, можно подключать к машине спокойно. Не надо даже никаких прикуривателей. Подключаешь 12 вольт. Боже, что ли, какой 220? Подключаешь 12 вольт и заряжаешь аккумуляторы на этом самом. Так, сейчас я отключу. Беру в стороночку. И заряжаешь аккумуляторы напрямую, где-то устанавливаешь его. Не знаю, вот ничего здесь вроде бы не греется. Может быть, нужна нагрузка, может тогда она начнет греться. Но пока ничего не греется. 5,11. Конечно, полностью садится напряжение. Даже на блоке питания садится напряжение, поэтому никакого, конечно, проверки. Ну, попробуем на саму микросхему. 32 градуса. Так, а где у нас тут, чтобы включалось? 26. Тут еще один прибор. 25 градусов на диод. 27 градусов. Вот я немножко подержал его под нагрузкой 1 ампер. Не будет, конечно, 1 ампера. Где-то телефон где-то берет пол ампера. Да, конечно, трансформатор, вот этот вот прибор, ну не знаю, слабовастенький, конечно. Трансформатор, прибор хороший, трансформатор у меня здесь подключен специальный блочок, поэтому он внутри не устанавливается, можно подобрать любой. Этот прибор работает.
рабочий, можно вытаскивать его. Вот такая вот, значит, теперь уже с проверочкой. Вот такая вот к нам пришла посылочка. Значит, вот такой вот прибор от 12-24 вольт до 5. И сразу USB выход, пожалуйста, заряжай. И вот такой вот небольшой, мапусенький ключик для отверток, для небольших ключей. Я уже им пользовался, уже пробовал. Так что, кому понравилось видео, ставим лайк, подписываемся на канал. До следующих видео. У кого есть вопросы, задавайте. Попытаюсь что-то, может, попробовать другое и ответить на вопрос.